Здравствуйте, меня зовут Евгений Морозов. Я являюсь техническим специалистом на СТО «Дунайский». Сегодня к нам приехала Volvo S60 2011 года выпуска с небольшим пробегом, 57 тысяч примерно километров. Вот. И клиент жалуется на повышенный шум моторчика отопителя. В общем-то, сегодня мы его и будем менять. Клиент выбрал моторчик фирмы Mitaka. Мотор отопителя на Volvo находится примерно в середине торпеды. Менять его достаточно сложно. Есть несколько способов заменить этот мотор. Официальный способ — это приспособление, которое снимает, не разбирая, в общем-то, много деталей торпеды. Вот. Но мы сегодня будем менять немножко по-другому, о чем я вам сейчас расскажу. Начнем мы с водительской стороны. Нам нужно долезть до моторчика отопителя с обратной стороны, чтобы снять с него разъем. Но для этого нам нужно снять педаль газа, чтобы у нас хотя бы туда рука залезла. Доступа нету практически совсем, поэтому снимаем педаль, снимаем разъем и уже переходим на сторону пассажирскую. Еще с водительской стороны нам нужно снять щиток приборов, чтобы отсоединить щеколду на моторчике отопителя, чтобы его потом можно было повернуть. Это тоже делается со стороны водителя. Сначала откручиваем педаль, снимаем ее. Тут мы видим мотор отопителя, но глазами навряд ли вы его увидите, потому что он очень глубоко под торпедой. С правой стороны мы откручиваем все защитные части и снимаем бардачок. Включаем разъемы. И кладем на заднее сиденье. Под бардачком у нас находится блок комфорта, он же блок предохранителей. Аккуратненько снимаем патрубки, печки. За блоком предохранителей у нас идет заслонка рециркуляции воздуха. Вот под ней как раз и находится мотор отопителя. Ее надо открутить, она на 3 винтах. Снимаем все разъемы с блока, потом откручиваем блок, снимаем все крышечки, они не очень удобно снимаются, и вытаскиваем блок целиком. Так, обязательно отключите батарею питания, потому что нужно будет отключить разъем боковой подушки безопасности. Разъемы все разные. Поэтому при сборке не возникнет путаницы, какой куда разъем. Они не подойдут. Все провода тут так и остаются. Кронштейн надо снять, потому что он будет мешать. Дальше у нас здесь идет корпус заслонки, которая отвечает за рециркуляцию воздуха. Ее тоже надо снять. Снять разъемчики. Все вот эти. Потом не забыть, что они были. Единственное только то, что не все болты видны глазом. Некоторые надо на ощупь просто находить. Или знать, где они есть, либо пальцем нащупывать. Заслонка на 3 болтах. Первый можно посмотреть глазами, а 2 уже не видно. То есть берем пальчики и нащупываем их. Не видно. Туда надо и руку сунуть, и еще одновременно увидеть, куда он воткнулся.
сборка веселее, как бы открутить-то это одно, а вот потом попасть там болтик. Вся вот эта разборка, это на самом деле только цветочки. Самое главное впереди. Повернуть моторчик. Из-за чего многие не берутся вообще его менять. 3 болта откручены, погнали снимать кожух. Он должен просто выйти аккуратненько и все. Опа. Есть. И вот он появляется. Этот мы вынимаем. Это заслонка. Так, и давай покажу тебе, где он живет. Моторчик топителя, вот он. И его нужно вынуть в нашу сторону. Вот что с ним непонятно, потому что он вроде как не шумит, но вот у него есть вот этот вот стучок, которого не должно быть, потому что на кочках он может начинать цеплять. Такого люфта, ну это, наверное, скорее всего в корпусе он вот так болтается, в корпусе своем же. Починим мы его или нет, непонятно. Ладно, сейчас будем вытаскивать. О! Все, щиток выкидываем. Вот да, моторчик отопителя вот там находится. Вон он. Вот. И через вот это вот отверстие между воздуховодами можно его повернуть, попробовать. На моторчике нету никаких болтов. Он поворачивается в корпусе отопителя. И главная наша задача вот здесь вот эту защелочку отщелкнуть на корпусе отопителя. Мы ее поднимаем и после этого поворачиваем мотор и вынимаем в сторону пассажирской стороны. Так что приступаем к снятию. Вот сейчас мы эту защелочку отверточкой аккуратненько повернем, и потом моторчик аккуратненько в ту сторону повернем. И все. И он тогда упадет в сторону пассажира. Раз. Один держит большой собака. Ну все, теперь надо ее повернуть. Там, где надо лезть. Гаденыш. Ну что тебе надо? Вот же, я же его шевелю. Ничего. Ни в какую. Блин, теперь как надо голову мне отсюда вытащить? А? Вот. Вот он поднимается сюда. Черт. Ага. Все. Практически без повреждений. В общем, пришлось вот такой вот неофициальной приблудкой его снимать, которую уже не вытащить. Вот. Волювское приспособление, она с 4 штырями, которые вставляются вот сюда между крыльчаткой и мотором. И потом уже за нее поворачивается мотор и вынимается. Что у нас с моторчиком произошло? Вот так вот он не шумит.
Ну, на ощупь, по крайней мере. А вот так вот у него есть люфт, очень-очень большой. И, скорее всего, он при вращении на определенных скоростях начинает в дисбаланс входить и начинает гудеть. Потому что на новом моторе у нас все хорошо. Никаких люфтов нету. Все крутится. Ну, крутится он так же, как тот примерно. Но люфта вот этого нет вообще. Минимальный. Скорее всего, износ втулок. Или втулок, или уплотнительных демпферных резинок. Будем ставить новый. Так, поворачиваем. Тут пазы специальные есть. Все. Да, пазы она не попадает. Так. Немножко по-другому выполнен моторчик Митака. У нее крыльчатка другая. Вот. Все, теперь мы сможем его повернуть. Так, вот разъем. Мы его сразу одеваем на мотор. И уже с этим разъемом засовываем его туда. Оп! Все, защелкнулся. Надо понять, где эта штука. Вот она будет наверху. Значит так, тяни эту шнур. Тянешь? Он мягкий, с поролонкой. Все, тяну. Ага. Он ставился там вообще, нет? Вроде бы да. Блин, он реально это самое, все, я его защелкнул. Думаешь? Да, но только защелка не там была. Давай, поворачивай эту защелку как надо, и он походу войдет. Еще. Стой, теперь знаешь, что надо сделать? Ну. Он немножечко защелкнулся же. Теперь надо вот этой здоровой отверткой его довернуть. На месте. Все? Включай. Снимаю? А? Снимаю? Снимай приблуду, да. Готово. Можно отдавать клиенту. Вот это новый мотор, и у него нету вот этого люфта. Все нормально. Поэтому я думаю, что шум уйдет. Начинаем все в обратном порядке. Самое сложное. О, все. Глазом вот не увидеть. Тот момент, когда надо запекать. Вот он. Да? Вот отсюда же я вижу. А, вот так могу, да. Даже вот Форды приезжают, которые с заменой печки. И на них, ну, они достаточно уже старенькие все. Вот. Уже, наверное, не один раз эта печка менялась. И люди просто из-за того, что им сложно наживить вот этот болтик, они просто не ставят его и все. Оставляют на 2 болтах или на одном. Но так делать не надо.
Вроде так был. Так, здесь какой-то был такой разъем вообще не подключенный. Где-то тут. Это тут сюда. Так, это у нас. Так. Мы... Что-то не до конца. Чик-чик. Чик. Шланг, главное, вот этот поставили обратно, все. Теперь все, моя душа спокойна. Вот, и проверяем еще фильтр салона до того, как все это собрали. Это если не будет дуть в ноги, а будет дуть в бардачок, это тоже не очень. С воздуховодами уже по-другому. Они просто так не хотят туда вставлять. А вынимался легко. О, все. Поехали. Теперь бардачочек. Разъемчики. Ненужный разъем, но он есть. Так, здесь щелкнулся, теперь надо закрутить его. Здесь оно вот так, а здесь вот так. Так вот должно быть. Ровно. Ну что ж такое-то? Все на месте. Тут подключаем разъем. Отключение пассажирской подушки безопасности. Ну все, здесь у нас остаются все болты. Свет работает в бардачке. Значит, все в порядке. Так, ну что вот опять? Сниматься не хотела. Обратно не хочет. Все. Здесь аккуратненько тут же. Наводим красоту. Так как мы снимали блок предохранителей, снимали разъем с подушки безопасности, то, скорее всего, занеслись ошибки машины. Поэтому их просто надо все стереть, проверить, как работает моторчик отопителя. Все готово.
все. Отопитель работает. Работа наша готова. Приезжайте к нам на сервис для выполнения таких же работ. Будем рады.